театральную группу «The Art» с инсценировкой «Чья мама лучше?». Засияла, улыбнулась, осветила все вокруг. Эй, вставай скорее, друг! Ночиком прошлось по Кате, задержалась на кровать. Вот и Катенька проснулась, подтянулась, улыбнулась. Только мамы не видать, нужно маму поискать. И две маленькие ножки побежали по дорожке. Мимо шли бык и корова. Маму не могу найти. Не беда, я мамой буду. Молока дать не забуду. Дам творог я со сметаной. Буду самой лучшей мамой. Ты не хочешь, почему? Му-му-му, я не пойму. Скажите, мур-мур-мяу, здравствуй, крошка. Мы спешим к своим котятам, милым деткам, полосатым. Не пойти ли тебе с нами? А вы маму не видали? Лучше вам нет, чем кошка. Научи. Кошки, научу ловить я мышку, рыбку принесу, малышка. Не нужны мне рыбки ваши, лучше маминой нет каши. Катя очень грустно стала, мамочка ее пропала. Села Катя у березки, заблестели в глазках слезки. Тут щенок не прибежал, свою будку приглашал. Нашей мамой будем жить, дом хозяйский сторожить. Лай вот так, гав-гав, Катюша, косточку возьми, покушай. И зачем зовете в гости? Раздаете только кости. Прибежали поросята, развеселые лисята. Поиграем в догонялки. Пробежимся мимо ямки. Горки кубарем качась, в лужу пойдем и в грязь. Хрю-хрю-хрю, свое дырыльце окунаем в наши корыце. Хоть вы дружная семья, я вам, братцы, не свинья. Подлетел к ней петушок. Конец, мой дружок! Подбежала курочка. Бум!
будешь нам дочурочка, я снесу тебе яички, дам зерна, налью водички, ты с цыплятами ходи, хорошо себя веди. Но все вредно. Ко-ко-ко, не ходите далеко, не летайте высоко. Быть цыпленком нелегко. Посмотрите, у ворот мама Катина идет. Ку-ку торт в руках несет. Ведь сегодня воскресенье, у Кати день рождения. Мама, мамочка моя, очень я ждала тебя, очень я люблю тебя. Не хочу я быть цыпленком, поросенком, и теленком, и котенком, и щенком. Маминой хочу быть дочкой. Знаю я теперь, друзья, мама лучше всех.